Часть третья. В Пушкине мы находимся. Отъезжаем от любимого места. Живот болит, блин, по-черному. И еду опять туда, где высадил супругу. Закрыл. Так, ну что, Карла Маркса магазинная, Роснефть 50-50. Там бензин такой, что там никто не едет, но машина не едет.
Так, ну что, приехал я. Ирины пока нету.